Вот что происходит. Тупо, блять, ходит туда-сюда. Все притянуто. Новые, а сам купил, а сам поставил. А сам купил новые опять. Румыния. А сам всего-навсего надо было шайбочки подложить. Сейчас разберем, посмотрим. А сам, блядь. Короче, гребаный Асам опять вернулся. Асам. Слов нету даже, не знаю, как продолжать. Новый этот гребаный Асам на 2 миллиметра ниже. Подшипник опорный, чем старый. Отсюда и люфт. Сейчас замерил штангель циркулем. Сейчас старый промою. Солидольчика напихаю в него и все. И поставлю. Не берите асамовской ничего. Так вот, до второго налил. Вот так технично делаем. Грязище вымывается. То есть как новые будут. Амплитуда в нашу секунду обязательно. Заодно заменил вот эти заглушки. Текли, так как 2 раза их вытаскивали. На герметике были и подтекало масло. Вот сейчас вытру, все будет отлично. Протыкаем. Вытаскиваем. Затыкаем. Обязательно молоток с железной ручкой нужен. Забиваем. Заглушки брал вот эти. Что, их не видно-то? Большая и малая. Вот номера. Копейки какие-то стоят.